Чихание на солнце. Некоторые люди чихают на солнце. И это происходит потому, что мозг просто путает сигналы. Когда яркий свет резко попадает в глаза, зрительный нерв передает мощный импульс в мозг. А рядом с ним проходит тройничный нерв, который отвечает за нос. Сигналы пересекаются, и мозг по ошибке решает, что нужно именно чихнуть. Это явление называется фатическим чихательным рефлексом, и оно есть примерно у 1/3 людей. Так что если вы чихаете на солнце, с вами все в порядке. Просто ваш мозг слишком отзывчив.